Жюли и Майк уже насладились отличными блюдами и успели немного расслабиться, когда к ним подошел официант. Vous voulez un dessert? Non merci. 2 cafés seulement et l'addition. А теперь слушайте и повторяйте. Vous voulez un dessert? Non, merci. 2 cafés seulement et l'addition. Официант возвращается со счетом, и Майк достает свою кредитную карточку. Vous prenez les cartes de crédit? Bien sûr, monsieur. И повторяйте. Vous prenez les cartes de crédit? Bien sûr, monsieur.